Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. На Росії значно зросла ціна на продукти. Ах, попадись ти мені, ліверна колбаска! Ах, попадись! Картопля, морква, цибуля, яблука й куряти настали дорожчими на 30%. Та попри це, голова російського центробанку озвучує смішні цифри інфляції. Достіження інфляції цілі і підтримання на цьому рівні. Ціль 4%. Ви хорошо Добре. Ми добре, подумали. добре. Найменше 50 мільйонів росіян живуть у борг. Це більше третини населення Мордору. Крім зростання боргового навантаження, погіршилася можливість росіян сплачувати кредити і позики. Це від щасливого життя, запевняють російські чиновники. В 2019 году здесь на форуме, просто вот уточнить, понять просто хочу, вы заявили, люди берут кредиты не от хорошей жизни сейчас, это в 2019 году было, Причина роста кредитов низкие доходы людей. И я, честно говоря, был с вами, вот, например, в отличие от Максима Станиславовича, был полностью согласен. Он-то был не согласен, а я был полностью согласен с вами. Вот. Но в апреле этого года... Вы сказали, что причиной наращивания потребительского кредитования даже в условиях высоких ставок является рост доходов. То есть в одном случае причины низкие доходы, в другом случае у нас, оказывается, причиной является рост доходов. У вас нет ощущения, что здесь некое противоречие, движение в разных направлениях? Не, ну, казалось бы, это парадокс, но действительно в жизни люди берут кредиты и от э, плохой жизни, от безусходности, не хватает доходов, и от хорошей жизни. По мясу Россия вышла на стопроцентное обеспечение э, собственными продуктами. Потребление мяса в России. В 2023 году, в прошлом году, обновила рекорд и превышает 80 килограмм на человека. Все эти выступы российских политиков и можновладців відбулися на Петербургском экономическом форуме. Было чи то весело, чи то смешно. То, что вы сказали, звучит обидно и для правительства Российской Федерации, и для других стран. Мы... Вы сказали, мы что-то делаем. Я целый час битый здесь объяснял, что мы делаем. Но мы не знаем. Наверное, мы при прикурнули немножко. Хрюкнули, как говорят в народе. И ничего не слышали, что я говорю. Я целый час говорил, что мы будем делать. Целая программа из 10 пунктов. Поэтому мы не что-то делаем, а мы работаем над вот этой новой стратегией развития. Она у нас есть. Згідно з новою стратегією розвитку на зло дикому заходу, Росія має йти не вперед, а назад у минуле російські попи пропонують збільшити кількість парадів. У нас парад побіди проводиться, це хорошо. Ми демонструємо одно. У нас є безсмертний полк. У нас є якісь інші речі. Демонстрація була время трудових колективів. А почему нам не устраивать такие шествия с многодетными семьями? Либо в Международный день защиты детей, либо в День семьи, может быть, на День Святой Троицы. Приводов на Россию для свят много. Ведь так на понад 10% взросло выробнадство алкогольных напоев. Заспитие легко усваивающего, ясного напитка для здоровья. Рется, вот, забив, класс. Наливаете. Пропорция пополам. 50 на 50. Пол этого, пол этого. Открываем бояться. Балтываем. Потому что на дне собирается весь спирт. Осадок идет. Перед потреблением Оп. Перед И раскрывается это вот. С вами. И делаем 50 на 50. И видишь, получается целая... Целая сука. Запах пахнет коньячком. Понюхай сам еще. Запах коньяка. Угу. Оп, все, процесс готов. Вот 50 50. То бишь получается 96 пополам, получается 45 оборотов я употребляю чистого алкоголя. У тебя здоровый. Ты считал то Я ж знаю уже. А можно еще водки, Сергей Викторович? Ну что ж, водка не волк, в лес не убежит. Пропонують повернутися в минуле відомі російські журналістки, народжувати дітей просто в полі. На їхню думку варто спробувати, бо це код і що наше прабабушкина да? ані просто ну скока було дітей в сім'ї. Родила, в поле положила дальше э, на, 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 на косите и, и, и покормила и, и тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя твоего культурного кода избавить. Не получится. Сколько у нас девочек рожать, не будет уже никогда. Потому что стресс. И все. И у них сразу идет этот гормональный сбой. Российские политики заявляют, рынок Мордору вытримал стресс-тест остальных роков. Россияне отмечают, что ну, все в порядке, они могут найти себе одежду и обувь, что ассортимент представлен, что появились новые производители, появились новые коллекции, стали больше на слуху как раз российские дизайнеры с вываливающимися вот этими вот всеми телесами, висающими над, над трусами, плавками, шлепающие в своих гигнамках по нашим городам. Так про своїх виборців висловлюється російський депутат Віталій Мілонов. Вдягаються ж у російські бренди, на відміну від учасників Петербурзького економічного форуму, який завершився кілька днів тому. Там лише на словах любов до російських брендів їх на заможних росіянках помічено не було. Жакетшанель русский квітрен. Вау, каблук! Очень красиво! Насколько я понимаю, это мулли, да? И очень удобно для того, чтобы ходить как раз. Да, по форуму это правда. Вот на таких хрен походишь. А расскажите, а что за бренд? Ой, знаете, это Витачек. Женщины-бизнеса. Женщины бизнеса рулят. Может ли Лариса поймать шарики головой?